Так, вот смотрите, показываю на этом месте. Здесь, вот видите, да? Вот это место, вот, всего лишь даже не в пол кирпича перекрытие, а на 1/4 перекрытия. Соответственно, здесь вот чуть-чуть раствора упало и все, дым пошел. Куда пошел? Деревянная конструкция. Бруски. Вот они тут. Деревянные. Вот. Все деревянное вот здесь. Вот. Деревянная ДСП. Древесно-стружечная плита. Вот. Здесь перекрытие у него сделано было. Смотрим. Кирпичи просто шатаются. Вот. Видите? Просто шатаются. Вот. Все сыпется, все шатается. Как он тут чего делал, я не понимаю. Вот. Вы сколько лет назад уже в принципе могли спалить дом. Реально спалить дом. Мне сейчас придется всю верхушку, всю вот эту верхушку, 3 ряда снимать. Вот. Все 3 ряда снимать. И все это дело перекладывать. И делать перекрытие нормальное. Вот. Чтобы уже это самое перекрытие было более прочное. И плюс к тому же, чтобы хотя бы как минимум 2 ряда было на перекрытие. Хотя бы как минимум 2 ряда. 3 ряда на перекрытие не получится, потому что дальше задвижка не даст. Вот. Потому что вот и так. Я и так тут снимаю. Вот сколько сниму. Вот. А так получается перекрытие в 1 ряд. Это что за печник такой? Я понимаю, что он новичок, туда-сюда. Вот. Новичков тем более надо бояться. Сколько миллионов дом стоит? 1, 1,5, 3 миллиона. Сколько вот он стоит? Так вот эти миллионы у вас могли были уже давно сгореть. Все 20 лет назад. Или 25. Вот. Это только по перекрытию. А дальше вы что тут делали? Все деревом. Он вам тут противопожарных разделок. Вот. Как минимум от перекрытия, от газов. Как минимум 40 сантиметров должно было быть кирпичная кладка. Кирпичная. Вот. Дальше. От всех краев 250 миллиметров, то бишь 25 сантиметров должна была быть деревянная разделка. От низа до верха. До верха, хотя бы до сюда. Вот. То есть от верха в районе 30-35 сантиметров от самого верха. Но учитывая то, что тут перекрытия почти никакого, соответственно 40 сантиметров должно было быть вот это все кирпичом. Вот. Я вам сейчас сделаю что? Хорошее перекрытие. Здесь, по крайней мере, перекрытие камина. Вот. Тут же, конечно, будут играть роль еще перекрытие каналов в печи. Там, я тоже думаю, скорее всего, в 1 ряд. Или в 2 ряда, не знаю. Вот. Это нужно было сделать все изначально. Сейчас я сделаю перекрытие. Насколько это возможно, перекрытие сделаю. Потом вам я рекомендую. Я не настаиваю. Это ваш дом, ваши дела, ваши проблемы. Но я вам рекомендую вырезать вот это вот все дерево
Вот так вот все вырезать, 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 и все до самого низа, до пола. Вот так вот вырезать, и вот так все это самое со всех сторон вот делать противопожарные разделки, которые вот пожарник вот придет сюда, допустим, да, он посмотрит, что одних только противопожарных разделок нету. Он уже сразу поставит крест на печи и на камине. Сразу крест просто и все. Нельзя топить. Просто нельзя. А у вас еще что сделано? У вас еще и в туалете пена. Прям вообще сразу тут же пена. Гори не хочу. Вот. Обои у вас сразу там идут. Здесь, кстати, по низу тоже, похоже, обои идут. Тоже. Обоины тоже, конечно. Вот. И это, кстати говоря, просто деревянная плита. Древесно-стружечная плита. Которая вспыхнет и пшух. И домик как спичка нахрен. Как спичечный коробок. Просто взлетел на воздух. В общем, я вам сказал, какие у вас проблемы. И, честно говоря, в печь вам еще вкладывать надо. В печь вам еще вкладывать надо. Вот. Со всех сторон вот эти вот все разделки надо делать. Вот так вот, по низу, до самого низа, со всех сторон, вот так вот. Вот так до самого низа все вам делать, разрезать перегородки и делать противопожарные разделки. Это только по этой перегородке, по этой стене, вокруг камина. Ну а что уж говорить вокруг печи. Вокруг печи тоже. Тут столько мест, что прям мама не горюй. Видно, да, сразу? На печи у нас что? Пена. Пена. Печь тоже без противопожарных разделок. Возле дверцы что у нас? Сразу древесно-стружечная плита. Прям раскаленная дверца возле древесно-стружечной плиты. Без всяких противопожарных разделок. Хотя здесь должен был еще быть, по идее, экран хотя бы из нержавейки. Чтобы он любую лучистую энергию от топки, от дверцы отражал в сторону. И не нагревался так, как положено. Так, как хотелось бы. Как ему надо было бы. Вот. Это самое. Я понимаю, что у вас в туалете здесь, конечно, понятно, что гипсоволокнистые какие-то плиты, не горючие. Это я тоже понимаю. Металлокаркас. Здесь я ничего не скажу, как бы. Вот. Но вот эту перегородочку придется разбирать. Вот. Потому что и вот здесь делать вот так вот целиком, вот так зашивать. Вот. Туалет будет шире и топить придется с туалета. Вот. Но опять же, эта перегородочка сделана. Эта перегородочка сделана как у нас? Без противопожарной разделки. Нету у нас. И сразу пластик идет. Это вот, как минимум 250 миллиметров противопожарная, без всякого пластика. Без всякого пластика. Сверху у нас что? Пластик. Да, металлокаркас. Но пластик. Здесь сбоку у нас что? Пластик опять же. Вроде плита, металлокаркас, но пластик идет. А тем более еще вот что у нас. Пена. Запенена. Обычная пена. Даже не жаростойкая пена. Даже не такая. А просто обычная пена. Вот. Уже даже протопив дом, вы от этой пены могли дом спалить. Вот.
Я вам минусы уже сказал. А, кстати, минус еще со стороны комнаты. Это чтобы вы понимали, что у вас все, так сказать, плохо. Вот. Противопожарной разделки нету. Сразу идет древесно-стружечная плита. Вот. Сразу идут обои. Зачем вам печка? Полите дом, да и все. Чё? Здесь тоже. Вот. Древесно-стружечная плита. Сразу идут обои. А здесь у нас что идет? Первый канал сюда пошел. Первый канал вот сюда пошел. Соответственно, здесь больше всего нагревается. Вот. Ничего не соблюдено. Совершенно ничего не соблюдено. Вам очень повезло, что вы 20 лет топили аккуратно. Как аккуратно? Непонятно. Но не сожгли ничего. Я очень удивлен, что ваши работники, которые здесь ванну, туалет делали, обшивали все, как они еще не спалили. Потому что они реально перегревали данный печной прибор. Перегревали. В общем, минусы понятны. Ремонт я поделаю. Кстати, по поводу перекрытия. Вот. По поводу вот этого всего перекрытия придется доплатить, потому что это дополнительная работа. Перекрытие у него никакое. Вот. 3 ряда снимать и перекладывать. Вот. Ввести кирпич сюда. Печь выложена не из печного кирпича. Обычный красный строительный кирпич. Вот. Вы топили аккуратно, вроде как. 20 лет как-то еще держался этот кирпич. Удивительно, но держался. А они, работнички ваши, которые ванну, туалет делали, вам печь сломали изнутри. Перегрели, перетопили обычный строительный кирпич, и он, естественно, не выдержал и начал разрушаться. И повысыпался весь в печи в самой. Там нет ни одного перекрытия, там все повысыпалось. Вот. Там в печи реально надо все внутренности переделывать. Вот. Я, конечно, все кирпичи, которые сниму, я поставлю сюда печные кирпичи. Вот. А почему я говорю, что это не печные? Они все вот с такими вот пупырышками. Это обычные кирпичи строительные, это не печные. Вот. Буду ложить печные кирпичи. Вот. Видно еще раз, да, вот с пупырышками. Это обычные строительные кирпичи. Вот. Ну, сколько проживет печь, я не могу сказать после ремонта, потому что все-таки в общей сложности она выложена из обычного кирпича, обычного строительного кирпича, который идет просто на стены. Может быть, на фундамент, но не на печь. Вот. Он температуры такой не держит. Вот. Красный кирпич как-то еще какую-то температуру может выдерживать. Вот. Он на это как бы рассчитан. А этот вообще, может ли вообще 200 градусов выдерживать? Непонятно. Вот. Так что все, проблемы у вас есть в печи. Сколько лет поддержится? В следующий ремонт я уже вам советую печь перекладывать целиком и полностью. Вот. Это первое. А второе, ну, рекомендую
вообще рекомендую как бы вместо кирпичной трубы сэндвич-трубу. Почему? Потому что она имеет меньше весу. Меньше будет тонн постоянной нагрузки давить на печь. Вот. Особенно на печь в том месте, где стопки выходят в газоход. Вот. Там больше всего перегревается. И на этом месте как раз стоит именно труба. Сколько она? 1,5 или 2 тонны. Дом двухэтажный, и плюс еще там на крыше сколько кусок. Вот. Труба в кирпич. Она имеет весу довольно-таки прилично. Вот. Это вес постоянной нагрузки. Вот. Это для печи очень тяжело, как говорится, и для ремонта, естественно, это все удорожает. Вот. Ну, я вам по возможности, конечно, поделаю, что возможно, как говорится. Но вот, честно скажу, вот перекладывать я вам переложу эти 3 ряда. Вот, возьму немного за эти 3 ряда. Вот. Так как уже и так, в принципе, сумма не маленькая за ремонт, но все-таки за верхушечку-то я все-таки возьму помимо общей суммы. Вот, так что вот так. Все.